Мы с детства слышим, взрослым быть совсем непросто. Кто запустил это поверье, невдомек. Когда на стул у елки ты встаешь для роста, мир взрослых кажется так призрачно далек. Ты об асфальт до крови локти разбиваешь, но продолжаешь мчаться на перегонки. Простосердечной этой жизни доверяешь, совсем не думая о том, что не с руки. С горы заснеженной на брошенном картоне, с тарзанки в реку и по жести старых крыш, все звезды неба спрятав в маленькой ладони, без парашюта и без крыльев ты летишь. А что потом? Без цвета кадр в черный-белый, и ты поешь уже совсем на новый лад. Считая годы, растеряв былую смелость, себя ругаешь с души наивный склад опять в погоне, но теперь уже по кругу. Чтоб состояться, чтобы всем все доказать, чтоб заработать на достойный теплый угол, себя кому-то очень нужно называть. Мы принимали как за чистую монету легенду скверную про сложный взрослый быт, где сны из детства краски маленького лета, а сердце взрослого намеренно не спит. Но счастлив тот, кто разувериться решился, себе позволив, что есть силы замечтать. Нашел свой путь, не думав, сколько тот продлится, и научился пуще прежнего летать. Мы с детства слышим, взрослым быть совсем непросто. Кто запустил это поверье, невдомек. Когда становится ненужен стул для роста, расти любовью в пламя детский огонек.